Сталица 249 тысяч. Драница 1 757 тысяч. Подвирная 3 миллиона 400 Ивамлыга, 000. И Мамлыга 7 миллионов 476 тысяч. По ПДФО, что основной э, податок, который по децентрализации нам приходит. Э, так, не свой 439 тысяч. Почти 440 тысяч. Балка цель, почти тоже 400 тысяч. Сталинца 529 тысяч, Сталинца 2 миллиона, Подвирны 3 миллиона 900, 000, и Мелыга 5 миллионов 900. Э, расходы. Какие были расходы по данному населенному пункту? Не свой. Почти до 4 миллионов. Там 3 миллиона с копеек. Балковцы 2 миллиона с половиной. почти 4 миллиона. Подвирные 6 с копейками. Драница 5 900. Мамлыга 10 миллионов. Но в этих 10 миллионов, чтобы мылые деньги по расходам, это идет приобретение автобусов, коммунальной техники. То есть, в принципе, расходы по основной усадьбе, скажем так, были намного меньше чем по всем остальным поселкам пунктам. На 2017 год на этот год общий у нас бюджет 52 миллиона, из которых властно нахожено уже 14 миллионов 500. В принципе, по если бы, даже не знаю, как правильно сказать, в прошлом году, в принципе, было одно законодательство по финансированию школ и всех остальных, скажем, учреждений. В этом году немножко поменялось. По медицине в этом году Кабинет Министров принял как бы, решение уже 60 на 40. То есть как, автоматически мы доверяем из медицинской субъекции 60% на вторинный уровень. В прошлом году мы работали на договорной основе, то есть по акту выполненных работ, и было намного лучше, чем в этом году. В принципе, мы знали, какие наши жители лечились на втором уровне, какие виды услуг то есть, были наданы. Мы за это платили. Там не было ванчерцы, мы надали им запрос. Ну, на данный час мы ждем от них ответ. Пока я это не могу. Только Костычаны и Ну, э, скажем так, мы думали, что Форос, на жиловка, но пока не будет результата Костычаны и ванчерцы, ну нет, скажем так, смысла. Хотя попробовать можно было, потому что... А, я больше, жителей? <говорит> э, нет только как и территории жителей, экономическое больше такое. Любое создание, как будто бедный громад, главное, чтобы было экономическое, то сильно экономическое. Если не мало спортсменов, а которые ходить, то нема смысла. А куда? Все нормально рассказали, но я знаю, что больше. вы... енергоефективні заходили, багато в них які не поглядів. Комунальну техніку приклали, які самі зараз своїми силами робити, можуть зброї, в села. В скільки приблизно вклали і що приблизно, де, яким закладам зробити? У року, році окна в усіх структурах, тобто школи, амбулаторії, садики, практически во всех. Мы поменяли и действительно на энергосберегающие то, по тем нормам, которые то есть, в двойной тесте по пакет меня двумя Но э, мы столкнулись с тем, что мы, конечно, поменяли окна, и это отлично. То есть меньше расход газа и меньше ухода тепла. Но столкнулись с другой, скажем так, проблемой, которая, в принципе, она должна решаться комплексно. А само вытяжки, то есть приток воздуха, тех же классов и это. Сейчас мы параллельно уже в этом году э, пробуем одну установку по Мамалыге э, мастерской, то есть некоторые котельные на, э, на твердых то есть эти котлах на твердых э, особенно по Дранице, потому что там страшно, что было. Сейчас в этом году э, заканчивается проект по энергосбереганию, по подвижной школе, потому что там котлы еще те старые э, угольные переделаны на газовые форсунки на газы. и самое больше там уходит сума еще по свету, что по э, газу самое больше по 11 вот, пункту у нас расход. Трактор, э, грейдер. Сейчас э, в этом году хотим осинизатор и бульдозер. Как бы это. Так, грейдер уже мы запускаем запустили, ну, как бы они выбывают и нашу работу в Ромаде, ну и зарабатывают же сами по району, и других районах уже выезжают вот, То есть коммунальные предприятия на себя самозарабатывают. Есть заказы по Хатинскому району, есть заказы по Сакирянскому, по Кельменецкому району. То есть, в принципе, грейдер себя потихонечку окупается. Купили два автобуса, Одно по э, суббедс, другую э, 70 на 30 по программе областной. Э, в этом году вернулся обратно автобус, который был в Ато. И параллельно в этом году еще один автобус, школьный приобретаем, потому что с февраля месяца, как у нас автобусы начали действовать, в принципе, два автобуса было мало. И с перспективой, конечно, если будут до объединения какие-то еще равноценные пункты, то есть что можно было запустить и туда. Один автобус уже пустить рейс, внутренний рейс, который будет между нашими громадами, то есть нашими селами, для, скажем так, улучшения, ну там проект будем пробовать, для улучшения доступности людей до центра. Где развернуться, где, есть, где работать, находим, что можем найти для пополнения бюджета. Потому что и, что интересно, в 2015 году граница эквивалентно была на одном уровне по бюджету, плюс-минус, по доходности. А за последние полтора года подвижно пошло вверх. То есть выходит 3, 4, 5 миллионов. То есть, в принципе, если бы в те времена были бы те же, скажем, законодательные, как сейчас законы, то есть по модели победа было бы на новом уровне по бюджету и по, по расходам. Э, Под почему осталось на месте, это не за то, что в принципе там надо э, немножко повести другую работу. И там то же самое. По тем остальным все равно, То же самое есть э, ресурс, который не был использован до сегодняшнего дня. Сейчас у нас э, на переговорной такой стадии по открытию одного предприятия в одних из этих населенных пунктах. Инвестиции сумасшедшие, ну, для нас это не сумасшедшие. Рабочие места будут в пределах 30-40, скажем так, человек, не больше, в первый период можете больше 100, а уже в процессе работы предприятия там, конечно, много меньше, потому что технологии другие. Извините, не говорю, что как это, потому что не хочу и не хочу спугнуть. Также это по одному из населенных по другому населенному пункту рассматривают сейчас два вопроса, по то же самое переговорные как проводится именно все хозяйства направлении. то же самое два предприятия, два инвестора, которыми мы ждем, если оно получится, проводится сейчас скажем так, анализы и геологическая для того, чтобы точно может быть работы. Наверное, все слышали, что да, скандал по, по опорному он единственный, что может быть, я не на то время, если бы сейчас не сделал, или бы тоже даже сделал, потому что э, не зря говорят, все приходит на круги своя, да, все вся грязь, все равно выходит наверх. Поэтому те, которые прикрывались национализмом и национализмом, все остальное, потому что во всех вот если могла создать, создаться, там крупные силы, там вот этот вопрос отпадет сам по себе. Если создаться новоселиться, тут проблема будут, то же самое, как у меня. Именно по свидете. Потому что э, тянуть ее будет очень тяжело. И там, где в классе три-два человека, и те дети никакой, э, скажем, конкуренции нема, ни с кем... Я вам расскажу пример, вот э, после того, как мы вошли в э, судовой процесс в прошлом году, конечно, чесались э, руки, говорю, так как есть. И делали выезды, просто были выезды по этим школам. Э, ребенок вместо того, чтобы был в классе, был на улице. Э, это 11 класс. Или вообще не приходил месяцами в школу. В 10 классе было двое. И один приходил, второй так себе. Если приходил, пару уроков делал, там по 15 минут. И до свидания. А раз, все расходы. Материальные помощи, отпускные, все-все остальные, не только это, но в принципе и другие расходы, что есть по школе, не. А почему мы те, если спа не вкладывают в те же школы? Вы знаете, даже с одной стороны, может быть, и хорошо, что мы не создали э, те филии. Не, опорный запад по-любому будет. В законодательство разрешает в любом виде. Сейчас создавать опорный запад. То есть не обязательно привез запах. Не Поэтому... Э, вот те средства, которые были в э, прошлом году в портом запах, выделены на конкурсе, мы хотели распределить по-братски на все четыре школы, которые. Раз, нет, мы не можем эти деньги бежать, потому что эти государства в любой момент могут забрать. Раз они их э, заработали, они сейчас вкладывают в свою школу. Да. И параллельно то же самое на своих же проектах, что они зарабатывают, они в себя же вкладывают. В принципе, развитие школы идет. Вот запустим мастерскую, давно такой мастерской, ну я говорю так, просто не да, там будут 4 класса, где дети будут, ну скажем так, мы же в сельской местности живем, и какие-то навыки ребенок, если даже не пойдет никуда учиться, то кое-какие навыки должны иметь. Да?